Вопрос бытовой. Мы много говорим о выстраивании правильных человеческих отношений и о строительстве новой реальности. А между тем, слово «строительство» оно имеет в том числе вполне прикладное значение. Так вот, какие технологии для строительства в коммунах, в будущих духовных семьях видятся вождю верными, то есть какая форма способна и должна вместить в себя новое качество? Перед тем, как начинать отвечать на этот вопрос, нам, конечно, следует вернуться чуть-чуть в самое начало этого вопроса и поговорить о правильных человеческих отношениях. Именно о качественном отношении между человеками, отнюдь не людьми. И эти правильные человеческие отношения и дадут уже дальше вектор того, как люди, уже будучи в состоянии человека, будут существовать друг с другом. Но сегодня картина, увы, совершенно и весьма прозаичная. Сегодня мы не видим человеческих отношений, мы видим отношения между личностями, которые созданы на базе определенного рода законов, этики, морали, нравственности и так далее. И вот на базе вот этих самых законов, которые существуют сегодня, люди между собой и взаимодействуют, функционируют, И вот это вот функциональное их взаимоотношение друг с другом приводит к тому, что у каждого из этого рода проявленных личностей свое восприятие вот этих самых законов и самой этой этики, самой морали и самой нравственности. Свое только лишь потому, что все они, люди, существуют пока что на базе существования или на базе проявления своей собственной личности. А личность, как мы уже должны сегодня понимать, создается никем и ничем иным, как вот этим инопланетным пришествием, которое проникает в реальность субстанциального мира и оттуда через «не приступи порог» и определенного рода границы уже дальше входит в состояние, собственно, существования каждого человека. При этом человек относит себя или его относят на второй план, как именно душевное его существование, а вот уже как личность оно выносится на первый план. И если личность себя ведет согласно тем или иным законным нормам, то вот эта личность считается правильной. А вот если она неправильно себя ведет, нарушает вот эти самые законы, то вот такая личность является неправильной, и такую личность эти же законы начинают и карать. Законы, которые созданы в реалиях государства и которые навязаны государством обществу, которое, собственно, и создает само качество вот этого базового государства. К примеру, вот возьмем ту страну, то государство нынешнее, которое называется как Украина. Это особый тип существования между собой абсолютно разных видов формаций личностей, которых здесь достаточно много. Формации мы имеем в виду различных их интерпретаций, поскольку сама Украина – это место, которое создавалось на основе осколков различных империй, которые когда-то вбирали в себя эту самую Украину. И эти империи, вот эти осколки и были окраинами этих самых империй. За исключением первой империи, это империя Киевской Руси. Для всех остальных империй, Османской, Византийской, Речи Посполитой, Российской, все они, конечно же, вот сама эта Украина была на окраине вот этих всех империй. И в связи с этим, конечно же, все те группы личностей, которые создавались в процессе исторического развития все того же государства, имеют
каждый свои особые корни и имеет каждое свое особое предназначение в зависимости от все той же истории. Но сегодня пытается эту Украину каким-то образом соединить вместе, объединить и направить в одно русло своего движения всевозможного рода всякие партии, да, и каждая из этих партий имеет однозначно те или иные связи с неким внешним управлением, которое относится либо к Европе, либо к Америке, либо все той же России, ну и даже, возможно, и к все той же Азии. То есть мы говорим, что с помощью тех законов и того внешнего управления, которое сегодня осуществляется на уровне все той же Украины, построить правильные человеческие отношения невозможно. Поэтому говорить о том, что это государство, эта страна на сегодняшний момент может иметь какое-то будущее без понимания смысла того, что она в основе своей представляет, говорить абсолютно не имеет никакого смысла. Поэтому нужно относиться ко всем остальным людям, которые проявлены на всех частях нашего земного шара, как к определенного рода прообразам, да, существования скученном маленьком государстве, небольшом государстве Украины, огромного множества всевозможных личностей, каждый из которого, мы говорим о разных категориях личностей, каждый из которых имеет свое, да, инопланетное качество. И вот эти личности пытаются вместе соединиться с помощью внешнего управления и с помощью неких внутренних законов, которые якобы имеют или должны быть приняты в этой самой Украине. Это полной и чистой воды несусветица и, скажем, обычный бред. Только можно соединить вместе, сделать единой это государство для примера всех остальных государств, поскольку именно Украина является вот именно тем сгустком или, скажем, конгломератом разнообразных энергий, вмещенных в людей, которые могут быть соединены в цельность только лишь на основе правильных человеческих отношений. А правильные человеческие отношения – это отношения, которые выстраиваются на основе существования сугубо человеческой души. Выходят, правильные человеческие отношения – это отношения между одушевленными личностями или душами, а никак не просто личностями. Да, мы видим сегодня на Украине прямую и четкую картинку, да, когда пытаются между различного рода личностями быть выстроены какие-то, относительно или отнюдь неправильные человеческие отношения. Они правильные являются людскими отношениями, поскольку созданы на базе законов, но они являются неправильными человеческими отношениями, поскольку во всех этих личностях, которые сегодня имеют место быть проявленных в виде той же самой украинской элиты, никак не замечается присутствие у них души. А если у лидера нет души, то что говорить уже о народе, которым этот лидер управляет? Понятное дело, что и у народа тоже души проявлено быть не может. А если души не может быть проявлено, то говорить о каких-либо правильных человеческих отношениях бессмысленно. Душа проявляется лишь тогда, когда человек проходит путь испытаний, то есть находится в состоянии стремящегося, осознает, что его задачей является преобразование энергии, исходящей из субстанциальной реальности. А мы уже сделали открытие в звуке, цвете и свете, и мы уже понимать должны все, без исключения учащиеся, что мы все, вы все, и они все выстраиваются сугубо на энергиях, проникающих в человека из субстанциальности и примыкающих же к человеку из того же окружения, которое он к себе приблизил. И вот на основе этих энергий субстанциальности выстраивается человеческая личность. Эти энергии, третьи лучевые, которые проникают сюда в
качестве все той же третьелучевой субстанции в человеке должны быть преобразованы уже во второлучевые. И вот путь испытаний как раз и заключается в том, чтобы человек осознал и понял те механизмы, с помощью которых он сможет переключить третье лучевое качество на второлучевое качество, на качество нашей Солнечной системы, на системы, которая функционирует в области второго луча, луча любви и мудрости, а никак не активного познания. Мы же сейчас все просто наблюдаем, как личности находятся в состоянии активного интеллекта, активного познания друг друга и активного умения обмануть, опять же, одна личность другую личность. Вот с такими личностями говорить о новой реальности, о правильных человеческих отношениях, бессмысленно, поскольку они далеки вообще от человеческого существования. А о правильном существовании и тогда и говорить не приходится. А если мы переходим к элементам строительства новой реальности или той реальности, где уже действительно будет доминировать качество правильных человеческих отношений, где уже действительно в основе человеческого общества станет проявленная душа, а никак не личность, то, конечно же, здесь нам нужно будет и осваивать новые методы строительства, того строительства, которые позволили бы уже развиваться самой душе, находясь в форме не только тела, но и окружения всего этого самого тела. Мы говорим о домах, мы говорим о тех жилищах, в которых, собственно, может и находиться сам будущий человек. Мы уже замечали и однозначно говорили в прошлом о том, что 5 платоновых тел, которые были уже давно известны современным философам и тем, кто пытается понять суть того, что Платон пытался этими телами показать, мы объясняли, что эти 5 платоновых тел связаны с энергиями, которые выстраивают, собственно, самого человека, с 5 базовыми типами энергии. И вот эти 5 базовых типов энергии как раз и создают самого человека. На базе пока что человеческого царства природы. Потому что, добавляя еще 2 новых формы, человек уже выходит в другое царство природы, в духовное царство природы, и тогда у него добавляются еще дополнительные виды энергии, которые его начинают формировать и далее продвигать по ветви эволюции. Так вот, мы говорили ранее о том, что каждая из форм имеет прямое отношение к проявленности тех или иных видов энергии. И вот кубическая форма, та форма, которая привычна, всем нам и внутри которой обычно все люди существуют, в обычных квартирах, имеющих там формы измененных кубов. Вот эта форма предназначена была только лишь для того, чтобы дать возможность эволюционировать непосредственно ментальному телу человека. Ибо вот кубическая форма или куб Платона является ничем иным, как неким формальным проявителем качества ментальности. То есть форма сооружения имеет глубокий сакральный смысл? И то, что мы живем в кубических формах, это необходимость времени для организации процесса эволюции души? Вот именно во времена строительства сферы разума, особенно в заключительных фазах ее становления, в недавнее время эти кубические формы приобрели, скажем так, всеобъемлющий характер, и они везде находятся сегодня в городах и в весях, в селах. И эти формы применяются уже как-то безусловно самим людям,
пока что людям, и считается, что вот для такого рода форм созданы все технологии строительства вот этих самых домов. Но мы говорим только о ментальном существовании. Но главное это в человеке не ментальное его существование, главное в человеке его душа, его буддхическое видение реальности, его именно восприятие любви и мудрости на базе этого самого буддхического вида энергии. И мы не сможем никоим образом продвинуть само человечество по эволюции, если оно остановит свое, опять же, развитие только именно на этих самых кубических формах и, опять же, развитие только и только своего ума. Для человека необходимы уже иные формы его пребывания в этой реальности. И все эти пирамиды, которые до сих пор еще существуют в Гизе, они были предназначены во времена Атлантиды только лишь для того, чтобы, проходя через их внутренние там коридоры, которые существуют, тоннели и так далее, человек смог ощутить влияние на себя энергии Будхи, ибо пирамида является ничем иным, как образом или проявлением существования все того же качества энергии Будхи. Но мы должны идти дальше, мы должны выходить и на атмические планы, и на планы существования Анупадаки, и на адические планы. То есть мы должны ставить планку как можно выше, чтобы именно человек, находясь уже в иного рода сооружениях, а мы говорим о сферических формах, да, о формах, которые сегодня уже могут быть реализованы с помощью технологий строительства, и которые нам известны как формы, созданные Фуллером, мы их называем фуллероидами. Вот в базе или на основе этих самых форм и может быть сформирована новая идея строительства. Легкая, дешевая, простая, но значительно более эффективная для развития все того же человека, чем обычная кубическая форма, которая сегодня сверхдорогая, потому что она курируется со стороны государства, и государство заинтересовано только и только в развитии у человека ментальной его части, но никак не развитии у него души. Так вот, уже имеют место быть совершенно иные, новые технологии, которые осаждаются из реалий духовной иерархии, солнечной духовной иерархии, прямо сюда, в реалии существования человечества, используя которые можно быстро, легко, дешево и эффективно выстраивать как раз такого рода дома, в которых именно будет уже развиваться человеческая душа, но никак не человеческая личность. Мы таких домов сейчас пока что не видим, а вот все те поселения, которые имеют место быть, они до сих пор базируют свое существование на базе классических стандартных кубических форм, и поэтому говорить о том, что у этих поселений есть какое-то будущее, просто не приходится. Мы говорим, что это попросту обычная трата людского времени для того, чтобы забить им ум якобы совместным существованием личностей, основанных на тех или иных внутренних нормах, законах и правилах морали, нравственности и этики. И вот существование вот в этих законах никак не продвинет этих самых людей по ветки их эволюционного развития, поскольку эти люди до сих пор существуют в кубических формах и до сих пор ограничены в развитии только и только своей личности, но никак не своей души. А отсюда можно сделать вывод, что вот в такого рода поселениях говорить о правильных человеческих отношениях уже никогда нам не придется. Такие поселения создают неправильные, обычные людские отношения.